Здравствуйте, дорогие наши подписчики! Мы э, хотим начать э, с вами новый проект наш. Будет называться «Укрепление спины и профилактика для новичков». Вот. Оно будет заключаться в том, что э, будет проводиться каждый день э, по видеоролику, в котором будет фиксироваться три упражнения для укрепления или профилактики мышц спины. Посмотрев это видео, вы сможете повторить эти упражнения. Вот, и тем самым будете общаться с здоровому образ жизни. Эти упражнения будут полезны не только для любителей фитнеса, но и также для обычных людей, которые ведут сидячий образ жизни, которые очень увлекаются программированием. В общем, в целом ведут пассивный образ жизни который вредит здоровье с помощью этих упражнений вы улучшите свою осанку и повысите функциональность мышц ну, начнем итак исходное положение лежа на животе руки согнуты перед собой подъем прямой ноги вверх Упражнение выполняется 20 раз. На данном видео мы покажем всего 5 повторений одной ногой и потом 5 повторений другой ногой. Еще пару раз. Выдох, но усилие вверх. Следующее упражнение выполняется в этом же исходном положении. Выполняется подъем корпуса вверх. Руки можно согнуть побольше в корпусу. Выдох на усилие, напоминаю, вверх. Отлично. Следующее упражнение – это одновременный подъем ног и корпуса. Пять раз. Вы будете выполнять каждое упражнение по 20 повторений. Отлично. Всем спасибо. Всего доброго.